пацики, смотрите, вот такая вот у меня клавиатурочка есть. Ну, я тут сейчас подразобрал, так сказать. В общем, она плохо работала по Bluetooth, можно сказать, вообще не работала. Она, типа, долго нажималась или вообще не нажималась, и потом зависала, например, какая-нибудь буква, так вот в строчку писалась, и вообще потом пропадала связь. В общем, так она работала минуты 3, например, максимум. Получается, я уже обновлял ее, все прошивки, ну, подсветку прошивку обновил, и так какую-то там прошивку скачал. Но вот сейчас решил вот таким вот способом. Купил такую вот антенну. Такую самоклеющуюся. Сейчас фокус. Ну, короче, вы поняли. Такая антенна, как типа на Wi-Fi эти модули идет. С проводком таким, который, ну, с тоненьким таким, ой, кругленьким штекером. Я его отпаял, припаял просто провод. Здесь была земля, здесь сам, типа, внутренний этот, ну, стержень, короче, провод внутри, который идет. И вместо всего этого, ну, просто двух этих точек держится провод. И припаял ее вот сюда, вот в Bluetooth модуль. Ну, здесь видно, что вот здесь вот антенна идет таким зигзагом, небольшая. И сейчас продемонстрирую, что теперь у меня по Bluetooth все четенько работает. Вон там вот компьютер стоит. Вот клавиатура, я уже подключился. Так. Ну. Ну, видно, что она работает. Не тупит. Тут, в принципе, нет смысла проверять. Ну, в общем, на этом все получается. Теперь могу работать по Bluetooth. Ну, как не работать? Клавиатура может работать по Bluetooth, я могу не работать по Bluetooth. Класс.